Всем привет! Вы снова попали на мой канал, и как вы уже могли понять по названию данного видеоролика, сегодня у меня достаточно интересный путешественный влог. Этот влог о том, как мы отправились на один день на природу, в поход, так можно сказать. Ну а я, как всегда, жду от вас подписочку на мой канал, конечно же, лайк. Не забывайте нажать на колокольчик, чтобы не пропускать ни одно мое новое видео, ведь их теперь много. А мы не будем долго медлить. Поехали к просмотру. Господи. Ну а мы не будем долго медлить, приступаем к просмотру. Поехали! Так как завтра мы едем в поход, шумит, конечно же, микроволновочка. На вызове. Сори, позже разморозится. Так как завтра мы поедем в некий поход на один день, сейчас я хочу вам показать, что мы купили прикольного из еды на этот поход. Открывая холодильник, вы видите папины лекарства. Закрывая холодильник, вы не видите ничего. Ладно, погнали. Открывая холодильничек, вы можете увидеть кучу соусов. Если что, холодильник я не подбирала, это вот так вот выглядит мой холодильник. Вот. И, конечно же, из этого всего мы берем вот эту колбаску. Вот такие колбаски. Вот такой прикольный сырок. Конечно же, кетчуп к шашлычку, майонез. Класс. Два вот таких вот сока полетня. Не обращайте внимания, что я нахожусь так достаточно высоко, так как я залезла на стул, чтобы показать вам товар, который я спрятала от ребят, от моих младших сестер, чтобы они их нечаянно не съели. Смотрите, у нас есть вот такие вот маршмеллоу, две упаковки, чтобы жарить их на костре. Потом маршмеллоу с гирки с семевиками. Конечно же, сухарики, как без них. Это сухарики со вкусом шашлыка, арахис и сухарики. Сухарики чесночные вот такие. Потом, конечно же, чай. Индийский чай, грузинский чай. Вот соломка сладкая для чая и не только. Это далеко не вся еда, которую мы возьмем. Часть еды возьмут наши соседи. У нас потихонечку продолжаются сборы к завтрашнему дню. Вот здесь вот находится еда на завтра. Наступает ночь, поэтому завтра будет продолжение данного влога. Встретимся завтра. Друзья, всем доброе утро! Сегодня мы отправляемся в интересное путешествие на один денечек, так, в поход. Вот такие вот делишки. Я вам буду все снимать, что как проходит. Мы там будем жарить шашлыки, варить уху, купаться. В общем, будет очень весело. Ну а дальше мы отправились в наше увлекательное путешествие. Мы очень долго ехали на протяжении получаса, но в конце концов по приезду мы поняли, что это того стоило. Проезжали большое количество разных красивых мест по пути на наше нужное нам место. Мы проезжали поля, леса, красивые текущие реки. Даже самые маленькие ручейки нам казались очень красивыми. Вся дорога к нашему месту была ровной и достаточно спокойной. Нам приходилось немножко потрястись в данной машине, пока мы ехали по лесам к нашему месту. Приехав на то место, где мы должны были отдыхать, я поняла, что данный путь проделан не зря и действительно очень красиво.
Посмотрите, какая красота, на какое прекрасное место мы прибыли. Можно было бы спуститься ниже, но из-за дождей у нас прибыла вода в реке, поэтому максимум, что здесь можно, это постоять на этой ступенечке. Но главное, посмотрите, какая красота. Там стоят мои родители и соседи, с которыми мы приехали. Красота. Там мы только что сходили искупаться. Я сделала нарезку овощей на стол и мясную нарезочку. Вот, я буду сидеть так, потому что, во-первых, печет очень сильно солнце, а во-вторых, просто потому что я так хочу. Вот, очень прикольно слушать шум воды. Я потом еще засниму, как мы купаемся. Вот, на улице мне очень хорошо, очень тепло. Я лежу на гамаке. Вот так вот. Ой, сгорела. В общем, друзья, как вы уже поняли, мы приехали на очень прекрасное место рядом с речкой. Здесь мы находимся уже на протяжении примерно 4 часов, где-то так. Вот, в общем, вот здесь, как я уже сказала, речка. Вот. Очень крутая атмосфера природы. Вот, как вы можете понять, я уже искупалась миллион раз. Вот. Сразу извиняюсь за мой смытый макияж.
В общем, здесь такая природная, кайфовая атмосфера, что просто даже не хочется отсюда уезжать. Хотя мы здесь будем сидеть еще до самого вечера, вот. Но только посмотрите на габариты всего окружающего нас мира. Вон там вот шумит некий такой мини-водопад, если можно так сказать. Смотрите, вот я здесь сижу, так вот можно ножки помочить. Но я сейчас в кроссах, поэтому я не буду этого делать. Смотрите, просто это же превосходно, это волшебно. На той стороне еще такой лес крутой. Вода просто завораживает, на нее можно сидеть, смотреть часами. Плавает очень много кувшинок. Ну и, конечно же, самым главным здесь является большое количество мальков, рыбки. Смотрите. Их вон видно. Но стоит мне только вступить в воду, как они сразу же все расплываются. Также здесь очень большое количество оводов, которые как раз-таки немножко подбешивают, но ради такой красоты можно потерпеть. Послушайте, как шумит просто река и лес. Красота. Мы уже потихонечку собираемся с этого места. Вот, прекрасное место. Там стоит наша машина, в которой мы все собираем. Это было очень увлекательное, интересное, просто невероятное путешествие на один день. Мне очень понравилось, у меня куча эмоций разных смешанных. Это очень-очень круто.